Хочу себя подвергнуть испытанию. Я смотрю на тёла, которые курят везде около офисов, блядь. И курят они с накрашенными губами. Разные помады они используют. Буду помаду я использовать. Ой, она пахнет, блядь. Я все-таки на себе приведу этот эксперимент, блядь, и все-таки в шкуре тёлки побываю. В шкуре тёлки курящие. Я не понимаю, как тёлки вообще вводят, блядь, машины. Как их, блядь, за руль, сука, блядь, пустили. Я прохожу, они курят, блядь. Я смотрю на эти тупые лица и представляю себе. Попытаюсь, во всяком случае, пытаюсь представить, что же конкретно данная или та, или эта тёлка, курящая в офисе, блядь, думает у себя в мозгах, когда подносит к рту сигарету и, блядь, курит. Я полагаю, что она курит, блядь, на автомате. Никакого табака она не дегустирует, никакой табак, никакого вкуса табака она не чувствует. И вообще, думает ли она, что это сигареты или нет? Какая-то тупая шкура, блядь. И также у ёбки то же самое делают. Они курят, блядь, на автомате, блядь. Ну неужели вы не понимаете, что сигареты не нужно на автомате курить? Сигареточки под кофеёк, блядь, под каминчик, под вискарь. Но всю вот эту хуету, которая продается, которую я сейчас, блядь, в основном в смок-баре, не подойдет для этого, для вышеупомянутого, блядь, а подойдет такой именно под тёлку, под тупую, которая около офиса сидит и цибарит, блядь. И она цибарит с накрашенной губами, блядь. Мало того, что они не разбираются в табаке, разве можно сигарету, блядь, дегустировать и подносить карту с накрашенными губами, сука? Ну я попытаюсь, блядь, побыть в шкуре, блядь, тёлки. Я достану помаду, айван, блядь, и, сука, накрашу губы. Яркая помада, то, что надо. Сука, Эйвон-то заебись делают, блядь. Эйвон, нахуй, заебок. Итак, представлю, блядь. Может быть, действительно, с накрашенными губами, блядь, вкуснее курить сигарету. Сука, какие вареники-то аппетитные. Кто в комментариях, естественно, будет писать. Ха, Дворецков, блядь, тебе не привыкать, сука. Как ты ловко-то губы красишь, блядь. Хейтеры, идите нахуй. Может, действительно, с накрашенными губами что-то курить. И бабы еще не просто берут вот так вот, чтобы, блядь, себе макияж на губах не запороть. Уебышные тёлки. И так сигарет, блядь, вкус сигарет не чувствуют. Они не так берут, а вот так. Не замечали? И то я вот так взял, посмотрите, блядь. После тёлки вообще бесит и раздражает. После тёлки брать сигарету и курить. Потому что вот эта хуйня у нас будет. Смотри, а? Все, фу, блядь, как бабы курят, хуй его знает, блядь. Смыть, все прилипает, блядь. Сейчас губы я, сука, накрасил. Вообще, блядь, на фильтре вот эта параша, блядь. Тёлки так же бухают ягуар ягу, пиво так же пьют. Как-то вот так вот, вареники меня обхватывают, блядь, привычный свой, блядь, формат, нахуй, хуя, блядь. И на сигаретах или на бутылке такая хуйня остается. Берешь бутылку после нее или сигареты, вот так вот. Дай, оставь покурить, блядь. Поэтому никогда у тёлок не говорю тёлкам, блядь, оставь покурить. Там уже знаешь, вот эта вся хуйня вот этот будет, видите, блядь. Помаде весь фильтр после тёлки, это неприятно брать, блядь. Фу, сразу кажется, что какая-то, блядь, спидозная, сука, триперная, спидная, трихомонозная тварь. Хотя тёлка может быть и чистая. Ну-ка, такая хуйня, скажешь, что шаланда, блядь, тебя оставила покурить, нахуй, развальная, блядь. Что же чувствует тёлки? Это уже неприятно, мне не нравится, блядь. Накрашенные губы, как тёлки делают, хуй знает, губы прилипают, блядь, к фильтру. И вот так вот, когда я провожу, блядь, все смазанное, сука, весь фильтр, сука, в красном я окрасил его, блядь. Ну, тёлки, знаю, что будут курить, знаешь, вы сами, блядь, вареники, сука, красят, нахуй. Фу, блеватина, нахуй. Последний раз я накрасил губы, нахуй, блядь. Я пошел смывать, блядь, губы, потому что уже у меня все губы, блядь, прилипают, и мне сидеть в этом неприятно, блядь.